Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Нужно выбираться отсюда. И смотрите, ищем мало петка. О, сколько есть. Она нам не нужна, нам нужен молоток. Здесь нету. Тоже. А где он? Возникает вопрос. Где? А где? Окей. Что найдем? Подождите. Я нашел этот молоток. Лежал. Нет. Что это за шум? Ручка. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Теперь вводим пароль. Пароль. Для тех, кто не знает, надо начинать вот здесь. Здесь у вас карта может сдвигаться. Следующая цифра здесь. Дальше здесь и здесь. Включаем панель. То есть вводим в панельный код. Я нашел батарею 100. Режем. И тут у нас сейчас кейки. Иван. Вас задела. Что здесь? Здесь и все. Пока это 12 засов нам не особо не нужно. Зададим кейсы.
дальше. Можно... А. Забыл. Теперь нужно тоже. И... Let's go. Черт! Это ты. Появился клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Да в смысле? Да блин, ты там. А, больно. Всё. Продолжаем. Нас ударили током. Это мне не понравилось, блин. Ладно. Двигаем. Открыть. А он должен типа спичку. Ключ. Ну. Наверное, принес. Только машина. Закрыть. Нажать. И нажать клеточку. И все. Ждем маньяка. Пока он скажет. Видимо, показала. Спасибо. Спасибо. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. До свидания. Подошли. А я думаю, сейчас вот. Рычаг для лифта. Ау! Блин. Ну. А вот здесь она уже сейчас же. Ну что, погнали? Вот как не вызывается питание. Черт! Какого черта? Так было. Куда не маньяка, я ухожу. Давай, давай, быстрее! Живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Ей!
Ну, это видео длилось недолго. Ну, всем пока.